вами Арсенал Персонал. Всем привет. И сегодня это мое последнее видео. Может остается там, может 5 минут остается, может вообще 5 минут уже это. Я снимаю ровно в 9 часов. Ой, в какие 9? В 11 часов. Надеюсь, я успею выложить. Это мое последнее видео в 2018 году. Очень жалко. 2018, 2017, 2016 были хорошие, может 2019. Мне что-то поможет удалить мой канал. Я не знаю, но зато я точно знаю, что это последнее видео на моем канале. Ну, в 2018 году. Я прощаю 2018 год. Может, мне плохо с тобой расставаться. Ладно, загружайся быстрее. Так. Я смотрел Диманчика. Он доской починил. И Виталик сказал, что он тоже Диманчика смотрел и доской починил. Значит, мне нужна доска. В смысле, это дерево. Значит, я был неправ. Но там же было написано древесина. Нужна доска. Что-то странно. Надеюсь, он мне поможет прям весос. Подожди, а как весос крафтится? Такой вопрос. И что нам надо для побега? Нам надо для побега 3 доски, чтобы просто сбежать. 3 доски. Понимаете, 3. Сейчас проверю этот сундучок по петличку. Ну и изолента, ладно, продам кому-нибудь. Я думал, в ящичек можно заглянуть. Нельзя. Так. Дайте доску. Хотя бы одну. Нет. Джесс. Я в Джесс не могу попасть. Никто не продается. Неро. Нет. Джайд. Хоть один, только 5 золота. То, что я ему подарю, это... Так, на, может у тебя... Так. Отойди от меня. Джайд. Нет, все равно тут. Так. Собрать, вернуть. Табличка. А это куда? Ага. Понятно? Нет, я уже сразу отказываюсь. Так, мне нужно какое-нибудь другое. Сэм, принять, найти книгу владелец Сэм. Вот, сейчас она у меня появится через 1, 2, 3. Тогда, ой, у меня книга-то появилась, а что-то офицер за мной гонится. А ну, запись идет. Что у меня книга появилась, и за мной 4 офицера. Странно. Ну ладно. Хотя бы на душу отметить. На. Как жалко мне оставаться в 2018 году. Надеюсь, это будет самое лучшее. Выход в 2019 году только будет выйти через 10 лайков. Потому что, блин, надоели эти охранники. Потому что мне надоело уже. Мне очень жалко прощаться с этим годом. Он был хорошим, как все. Так что пускай над этим видео наберется, ладно, так и будет, нет, 10 лайков и хотя бы 5 дизлайков. Если это видео смотрит Виталик, Лёша, Сережа, Ярослав, то не смотрите это видео, потому что вам будет неинтересно. А вот моим подписчикам, другим, может быть интересно. Может нет, как я грущу тут. Вынести стол, как всегда, я не могу. Так. Кому мне там надо отдать? Что-то я разболтался. Он там ни с кем не дерется. Блин.
уже доска. Я уже телепортировался к тому человеку, где есть доска. Раз, два, три. Уи. Так, я телепортировался куда-то. Да блин, меня опять бьют. А, вот он, наверное, где. Я его нашел. Отстань от меня уже. Сэр. Проклятый. Как его зовут? Камера? Ладно, я его найду сейчас. Камера, сюда подошел. У меня есть особое приглашение для тебя. Это Тони. Камера. Стой. Наконец-то. 20 денег, правда, осталось. Ладно. Надеюсь, я успею концовку показать. Вот я ложу сюда столик. И из вот этих вот деревяшек. Вот две деревяшки, две ручки от метлы и два деревянных колышек. Делаем так. Тыц, тыц, тыц. Делаем дальше. Тыц, тыц, тыц. Два деревянных весла есть. Что нам осталось? Нам осталось всего лишь одно дерево. Уже будем тут через 3, 2, 1, 0. Ну вот у меня есть все ингредиенты для побега. Главное осталось мне добежать туда. Раз, два, три. Вот я и дошел до самого конца. Вот пора сбегать. Я ставлю тут полицейскую форму. А только я, пожалуй, с собой оставлю. Да нет, полицейскую форму тоже возьму. А смотрите, помните, я тут прокопал, рычаг сделал. Вот тут дверь открылась. Так. Что нам надо? Найти будет древесину, и эта штука снова поплывет. Смотри, доска. А ну почти. Далее нам нужно сделать деревянное весло. Нужно сделать деревянное весло. С одним весом далеко не уплывешь. Судно собрано и готово к отплытию. С наступающим 2018 годом даже дождь хрустит. Всем удачи, к побегу. Короче, всем пока. Бежать. Плывем тихонько. Что ж, это приятно. Да, не очень приятно, потому что 2018 год заканчивается. Это плохо. Нам удалось. А как вам это понравилось? Прикольная концовка. Ладно, с вами был Персонал. Всем удачи, с наступающим с Новым годом. Желаю вам, чтобы все мечты ваши сбылись. Все хорошего. Всем удачи, всем пока. Я заказал на год 500 подписчиков. Надеюсь, это поможет. Виталику, Леше, Ярославу, Сереже 100% это не понравилось. Так что уже будет 4 дизлайка. А новое видео выйдет, так и делал. Так, ладно, делаю вам скидку. Вам надо набрать, к примеру, как 5 лайков. Так и быть, 5, только 5. Всем удачи, всем пока. Ну все, на этом все, потому что все.